промолчал и не сказал о Боге. Час пролетел в бесплодном диалоге. Касался собеседник многих тем, а от тебя ни слова о Христе. О ценах разговор был, о законах, о варварах, царях и фараонах. Был на виду Бруно и Галилей, в тени же оставался Назарей. Ты вправе был сменить беседы русла, сказав одно: кто равен Иисусу? Его триумф — великая любовь. Но ты притих у чуждых берегов. Твой собеседник не скрывал неверия. Он уходил уже открытой двери. Но ты не крикнул: друг, меня прости. Важнейшее сказать я упустил. Ты создан Богом, Он творец вселенной. Через Христа даровано спасение. В тебе душа бессмертная живет. Ей неминуем вечность переход. О ней заботиться сверхважно. Она под солнцем неземное жаждет. Какая польза мир весь приобресть, оставив без внимания правды весть? Пробела своего ты и не вспомнишь. Он неожиданно скончался в полночь. И в преисподней вдруг открыл глаза. Аполлонитом заслезла слеза. Вопрос его летит из мрачной дали. Почему мне правду не сказали? И горечь слов пронизывает тьму. Не в наш ли адрес это? Почему?